Запомните, мои дорогие, если у вас не просто голова гудит, а прямо звенит, будто пчелиный рой поселился, это не от перемены погоды. Это сосуды ваши кричат о помощи. Аптеки, конечно, предложат вам таблетки, но зачастую они лишь маскируют проблему, а истинную причину оставляют без внимания. Я видел такое тысячи раз за свою практику, и скажу вам прямо, есть куда более простой и верный путь. Вот подумайте сами, когда у вас что-то болит, вы же не ждите, что оно само пройдет, верно? Так и с головой. Если она болит, если шум в ушах, если память стала подводить, это не старость, мои хорошие, это сигнал. Сигнал о том, что кровь по вашим сосудам бежит уже не так бодро, как раньше. Засорились они, понимаете? Как старая труба, где на стенках наросло всякое. И вот тут начинаются наши добрые доктора. Они вам напишут рецепт, пойдете вы в аптеку, а там, ой, там такие цены, что пока до дома дойдешь, уже и голова пройдет от стоимости лекарств. А толку? На время приглушили симптом, а сосуды ваши так и остались в плачевном состоянии. И опять по кругу. Боль, таблетки, деньги. Хватит себя травить этой химией, которая больше вреда приносит, чем пользы. Я ведь не просто так говорю. За свою долгую жизнь я многое повидал и знаю, что природа дает нам все необходимое. Не нужно дорогих таблеток, хватит того, что растет у вас под ногами или даже в холодильнике стоит. Когда печень ноет, не спешите в аптеку, сначала загляните в холодильник. Когда суставы скрипят, не бегите за мазью, вспомните, что бабушка ваша делала. А если голова ваша, как сейчас говорим, гудит, значит сосуды просят, чтобы их почистили. И поверьте, есть такие простые, народные средства, которые врачи будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. Они привыкли к своим колбам да пробиркам, а мы-то знаем, что сила в простоте. А ведь раньше люди знали, если в голове гудит, как трансформаторная будка, дело не в том, что погода меняется, а в том, что сосуды свои засорили, забили их, как старую трубу, шлаками всякими. А сейчас что? Пошел к врачу, тебе бумажку выписали, иди в аптеку. А там полки ломятся от чудо-таблеток. И цены такие, что пенсия утекает, как вода сквозь пальцы. Запомните, мои дорогие, врачи, конечно, стараются. У них ведь тоже семьи, дети, но их учат работать с тем, что им дают. А дают им в основном то, что выгодно. Выгодно тем, кто эти таблетки производит. И не думайте, что я их осуждаю. Я просто говорю как есть. А вы просто пациенты, которым надо помочь. Хватит себя травить этой химией, которая бьет по одному органу, но калечит другой. Вы когда-нибудь задумывались, почему от одних таблеток давление вроде бы нормализуется, а желудок начинает болеть? Или печень отказывается работать? Это потому, что вам дают не лечение, а заплатку. Временное облегчение, которое потом аукнется. Неужели вы думаете, что все, что вам продают за такие большие деньги, действительно вам помогает? Чаще всего это лишь маскировка. Симптомы заглушили, а причина осталась. И она, поверьте, глубже, чем вам кажется. Она в вашем образе жизни, в питании, в стрессе. И чтобы ее исправить, не нужны дорогие лекарства, нужны знания. Простые, народные знания, которые передавались из поколения в поколение. Аптеки, конечно, от вас скрывают, что есть куда более простые и безопасные способы привести себя в порядок. Способы, проверенные веками. И они не стоят таких безумных денег. Они стоят вашего внимания и вашего желания быть здоровыми. И когда вы это поймете, врачи будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. Запомните, мои дорогие, главное не суетиться. Когда в голове шумит, будто улей разворошили, и кажется, что это просто погода шалит, остановитесь. Не спешите за очередной баночкой с неизвестным составом. Посмотрите вокруг, ведь все самое нужное дала нам сама природа. Вспомните, как жили наши бабушки и дедушки. До 90 лет, а то и дольше доживали, бодрые да крепкие. И никакие гудящие головы их не мучили. Они знали простые, проверенные временем рецепты. В этом ведь вся суть, мои хорошие. Не в дорогих таблетках, которые нам в аптеках втридорого продают, а в том, чтобы помочь своему организму, своему телу, самому справиться. Аптеки, конечно, от нас многое скрывают. Им выгодно, чтобы мы болели и к ним ходили. Но ведь это не выход, постоянно себя травить этой химией. Хуже только становится, а лучше нет. Так зачем же себя мучить? Природа-матушка нам все подсказала. У нее есть свои лекарства, свои секреты. И они намного проще, чем нам кажется. Главное — знать, куда смотреть и что использовать.
Вот эти гудящие головы, этот шум в ушах, эта тяжесть – это ведь не просто так. Это сосуды ваши, мои дорогие, просят помощи. Они забились, потеряли эластичность, а мы им «давай, работай». Вот они и гудят. Но не отчаивайтесь. Есть способы, как эти сосуды прочистить, вернуть им былую силу. И не нужно для этого никаких заграничных снадобий. Все растет у нас под ногами, на грядках в саду. Простые, доступные каждому продукты. И когда вы попробуете эти простые, естественные методы, врачи, поверьте, будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. Они привыкли к своим шприцам и пилюлям, а тут такая простота и такая действенность. Так что давайте вместе разберемся, как природа нам может помочь, как вернуть легкость в голове и спокойствие в жизни. Ведь это так важно чувствовать себя хорошо в любом возрасте, не так ли? А теперь самое главное, мои дорогие. Если хотите, чтобы этот противный гул в голове прекратился, чтобы сосуды ваши стали чистыми, как родниковая вода, приготовьте вот что. Это не чудо, не магия, а простая сила природы, которую многие почему-то забыли. Возьмите обычный чеснок. Да-да, тот самый, что у каждой хозяйки на кухне лежит. Никакого экзотического растения искать не нужно. 1-2 головки, как вам по силам. Его сила в его простоте. А к нему лимон. Половину, а то и целый, если любите поярче. Лимон – это витамин С, это свежесть, это помощь всему организму. И если есть возможность, добавьте немного меда. Несколько ложек, не больше. Мед – это и сладость, и целебная сила, которую пчелы собирают для нас. Вот вам и лекарство, которому позавидуют все аптеки, где за каждую таблетку дерут 3 шкуры. Я расскажу вам, как это правильно сделать, чтобы эффект был максимальным. Слушайте внимательно. Это несложно, но важно каждое движение. Сначала чеснок. Его нужно будет измельчить. Не надо его резать ножом, так он потеряет часть своей силы. Лучше всего пропустить через мясорубку или, если есть, через пресс, чтобы он плакал, чтобы сок свой целебный выпустил. Затем лимон. Его тоже вместе с цедрой, если она не горчит сильно, или только мякоть, без косточек. И тоже измельчите. В одной посуде все смешайте. Вот теперь мед. Если он у вас загустел, не беда. Немного подогрейте его на водяной бане, совсем чуть-чуть, чтобы стал жидким. Не кипятите, кипяченый мед – это уже не мед. Добавьте его к чесноку и лимону. Перемешайте все это тщательно. Получится такая вот паста или кашица. А теперь самое важное. Дайте ей настояться. Не в холодильнике, а просто в комнате, в закрытой банке. Лучше всего на сутки. За эти сутки чеснок и лимон отдадут друг другу все свои соки, все свое добро, а мед все это свяжет воедино. Вот он, ваш народный эликсир для головы. Аптеки будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. Хватит себя травить этой химией, которая только печень сажает и желудок гробит. Врачи, может, и не скажут вам об этом прямо, им ведь выгодно, чтобы вы к ним ходили. А я вам говорю, есть силы природы, которые нам даны. Как применять? Это тоже просто. По чайной ложке 3 раза в день после еды. Не запивая сразу водой, дайте ему во рту немного подержаться. Итак, курс. Неделя-2. А дальше как самочувствие подскажет. Но эффект вы почувствуете очень скоро. Голова прояснится, шум уйдет, и сосуды скажут вам спасибо. Поверьте моему опыту, дорогие мои. Запомните, мои дорогие, ваше здоровье, оно ведь не где-то там, в дорогих кабинетах, а прямо здесь, у вас под носом, в ваших собственных руках. Не ленитесь, попробуйте этот простой, но действенный метод, о котором мы сегодня говорили. Не ждите, что все изменится за один день, чудес не бывает, но дайте себе время. Ваше тело, оно ведь умное, благодарно откликнется на заботу. Главное не отчаиваться и верить в свои силы. Вы ведь столько всего пережили, столько всего знаете, а теперь еще и этот простой рецепт в копилку. Пусть в вашей голове царят ясные мысли, а не этот гул. Вы почувствуете разницу, вот увидите. А врачи, когда вас увидят, просто в шоке будут, как вы помолодеете и как голова прояснится.
Будьте здоровы, мои дорогие. И помните, все самое нужное дала нам природа. Берегите себя.